Это сезон отдыха на природе. Но природа не всегда благосклонна, и иногда приходится разводить костер в очень влажных условиях. Для этих целей хорошо подойдет смазка ВД-40. Как видно, смоченная смазкой хлопковая вата горит даже в воде. Часто при проведении мелких подкапотных работ под рукой не оказывается перчаток, поэтому перчатки можно хранить в подкапотном пространстве. Также в них можно завернуть отрез ткани для того, чтобы проверять уровень масла. Главное хранить перчатки в таком месте, чтобы они не загорелись. Если вам нужно долить моторное масло, но под рукой нет лейки, можно воспользоваться обычной отверткой. Главное протереть ее перед тем, как будете заливать масло.